Здравствуйте! Мы с вами находимся на аэродроме Мясного, где 1 июля стартовал проект «Ветер перемен», организованный авиационно-спортивно-техническим клубом «Пилот-71» при поддержке Фонда президентских грантов. Наш проект нацелен на реализацию уникальных и индивидуальных способностей подростков, общедоступность авиации среди молодежи. В проекте участвуют подростки до призывного возраста, школьники, студенты, воспитанники военно-патриотических клубов возраста от 14 лет. Проводят встречи инструктор рейдовой подготовки Симаков Алексей Юрьевич и пилоты-инструкторы аэродрома Мясного. Руководит проектом «Ветер перемен» заместитель Федерации спорта сверхлегкой авиации Тульской области, кандидат в мастера спорта Бабкова Елена Сергеевна. На данный момент уже более 100 человек участвовали в этом проекте. Это ребята из Тулы, Ясногорска, Новомосковска, Щекино и других регионов Тульской области. На занятиях ребята научились основам рукопашного боя, навыкам обращения с оружием, огневую подготовку и многое-многое другое. О! Вот она! Работа! Отдыхай! Более 80 ребят, участников проекта, прошли наземную подготовку на аэродроме Мясного, а затем совершили свой первый прыжок с парашютом. Это было для ребят уникальная возможность проверить себя в настоящем деле. Прыжки с самолета проходили на аэродроме Волосово Чеховского района Московской области. Предполетный инструктаж и выброску парашютистов проводил председатель Федерации парашютного спорта Тульской области Федоров Алексей Николаевич. Огромный интерес у ребят вызвало знакомство с летательными аппаратами сверхлегкой авиации, в частности, с парапланом. Ребята ознакомились с его устройством, его возможностями и, наконец, смогли сами впервые для себя поднять крыло с земли. Было очень интересно. И, конечно, незабываемые для ребят учебно-тренировочные ознакомительные полеты над Тулой, на паралетах и дельталетах, где они смогли испытать настоящие, ни с чем не сравнимые ощущения полета. Ну и, конечно, полюбоваться родным городом Тулой с высоты.
Два слова скажи, удачно? Очень, Понравилось? очень. Ты молодец, я видел, как ты крыло подняла сказочно. И даже побегала. Да, даже без меня она побежала. А летать летал уже? Нет, Нет еще? в прошлом году летала. Ну, в прошлом Она это в на этом. чем полетала. На закрытом. Ну, да. Закрытым. И мне рулить просто дали. А, ё-моё. Ну, понравилось, да? Очень так прям. Молодец. Проект «Ветер перемен» способствует воспитанию, формированию характера, патриотического духа, любви к родине, изучению истории нашего региона и пополнению авиационного состава в авиационных училищах России. Наш проект в самом разгаре. Так что мы с вами не прощаемся, а говорим до свидания, до скорых встреч.